Обновленный большой зал Дворца культуры «Ровесник» после ремонта принял первых гостей. Ими оказались ветераны Заречного, которые провели здесь отчетно-выборную конференцию. Председатель Совета ветеранов Алексей Степанов отчитался перед делегатами о проделанной работе, об участии членов организации в городских мероприятиях, в просветительских акциях. Слушатели, сидевшие в новых удобных креслах, восприняли доклад благосклонно и поставили Алексею Николаевичу оценку «хорошо». Затем состоялись перевыборы руководства организации. По результатам голосования действующий председатель Совета ветеранов Алексей Степанов был переизбран на следующий срок. Кроме того, делегаты сформировали основные рабочие группы своей организации – счетную, мандатную, редакционную комиссии, секретариат и Совет ветеранской организации.